Доброго дня, минув ще один тиждень, і ми з вами знову разом. Це іміджовий проект Одеської національної академії харчових технологій, «Обери професію зі смаком та її ведучий Олег Романовський. Ми знаємо про вищу освіту. Все сьогодні у нас в гостях біленька Ірина Ремівна, кандидат технічних наук, доцент, директор центру організації практичної підготовки та сприяння працевлаштуванню онахт Віце-президент спілки випускників. «ОНАХТ». доброго дня. Доброго. дня! Та Сиваш Анатолий выпускник Одейской Национальной академии харчевых технологий. И э, сразу хотелось бы перейти. К результатам месяца, который прошел очень успешно для Одесской национальной академии пищевых технологий. Было завоевано очень много медалей, получено дипломов. И вот хотелось бы вам представить: вот диплом награждается серебряной медалью Одесской национальной академии пищевых технологий, номинация Деятельность высшего учебного заведения. Вот, пожалуйста, здесь есть медаль, очень красивая, которую фактически завоевал только наш вуз. Диплом. Награждается Одесская Национальная академия пищевых технологий за поддержку и активное участие в конкурсе эскизов ювелирных изделий. Есть идея, это новая кафедра графики и технического дизайна получила уже сейчас такое высокое достижение. Далее, выставка Вино и виноделие ⁇ Высокий градус. Диплом награждается Одесская Национальная академия пищевых технологий. Это очень высокое достижение в сфере вина и виноделия у нас в стране. Диплом награждается Одесская Национальная академия пищевых технологий за активную работу в модернизации системы образования. Очень высокие награды. Кроме того, достигают высокого уровня не только студенты, преподаватели, но еще и творческие люди, которые работают у нас в академии. И вот с 14, 14 по 17 марта 2012 года в городе Киеве состоялся второй международный конкурс юниоров с кулинарного искусства и сервиса, где кафедра ресторанного, отельного дела и туризма. Завоевала кубок, вот такой прекрасный кубок с поваром и э, золотую медаль в соревнованиях, что очень приятно, и мы гордимся э, нашими студентами и нашими преподавателями. Но, пожалуй, э, важны на сегодняшний день не только э, награды в виде дипломов и медалей, сегодня важна еще и оценка, рейтинг работы вуза. Что приятно отметить, недавно газета ⁇ Деньги ⁇ опубликовала новый рейтинг, который был составлен по пяти основным направлениям работы высших учебных заведений. Одесская Национальная академия пищевых технологий занимает 25 место среди всех украинских вузов, которые предоставляют образование в экономической сфере. И 10 место по всей Украине среди вузов. Который предоставляет обучение в технической сфере, что приятно в Одесском регионе мы занимаем первое место. И вот, Ирина Ремовна, первый вопрос э, к вам. Эт, этот рейтинг был составлен ведущими работодателями Украины. Насколько мы можем полагаться сегодня на вот этот рейтинг на это мнение? Ну, я думаю, что на это мнение можно полагаться, потому что у нас очень тесные связи с работодателями. Мы действительно по оценке работодателей выпускаем достаточно качественных специалистов с высокими теоретическими знаниями. И все делаем для того, чтобы эти теоретические знания подкреплялись их практической подготовкой на предприятиях. Поэтому, конечно, у нас установились определенные связи с работодателями, очень прочные. Это мы организовали вместе с ними клуб работодателей, который на сегодняшний день насчитывает уже более 100 предприятий. В рамках действия этого клуба мы проводим определенные организационные мероприятия с тем, чтобы наши связи укреплялись, расширялись, и самое главное, чтобы наши выпускники имели путевку в дальнейшую жизнь. То есть не только диплом о высшем образовании, а именно путевку в жизнь, которая, как известно, хороший диплом, хорошего, успешного вуза дает уже достаточно больше возможностей для трудоустройства и построения дальнейшей карьеры в своей жизни. Mm -hmm. Стоит допол дополнить, Ирина на многие директора предприятий закончили именно нашу академию. Я думаю, это большой показатель. И причем наверняка директора предприятий не только в пищевой промышленности, а и во многих других, других сферах. сферах конечно. Вот я могу даже процитировать э, старшего консультанта про э, рекрутингу э, Brain э, Востребованы специалисты в сфере IT-технологий и представители технических специальностей. Кроме того, работодатели готовы инвестировать в молодые кадры. Действительно ли это так? Вот на примере Одесской национальной академии пищевой технологий. Да, конечно. Например, работодатели предоставляют базовые места практики для наших ребят. Кроме того, у нас настолько с некоторыми предприятиями тесные связи, что мы пользуемся их услугами, скажем, для научных Магистры наши могут проводить научные исследования в лабораториях этих предприятий высокомодернизированных с последнего слово как говорится оборудование все современное там кроме того такие предприятия нам оказывают определенную поддержку в оснащении библиотечного фонда те же учебники научная литература в оснащении лабораторий в общем то конечно это большой плюс когда такие связи у высшего учебного заведения вот как у нас хотелось бы пожелать всем другим вузам того же как вы считаете вот этот рейтинг который который газета «Деньги» провела. Поможет ли он в дальнейшем тем школьникам, которые сейчас еще учатся, выбрать тот вуз, который приведет их к успешному будущему? Я думаю, конечно, потому что на сегодняшний день у нас школьники достаточно информированы. Эта информация есть в интернете. Они могут зайти посмотреть, зайти на наш сайт адеанавт.еду.уа, тоже посмотреть эту информацию. И, конечно же, это влияет. Даже, может быть, и не только на школьников, но и на родителей, потому что всем известно, что школьники, школьникам очень трудно определиться, куда пойти учиться, и дети деятельность... Участие принимают в этом родители. Поэтому мы даже на все свои мероприятия, кроме дня открытых дверей, которые мы регулярно проводим, мы приглашаем школьников с родителями, даже если это трудоустройство выпускников, как различные мероприятия, что мы устраиваем с этой целью, то обязательно мы приветствуем и приглашаем родителей, школьников, чтобы они сами могли с первых уст от работодателей услышать условия, какие они предлагают для работы, какой социальный пакет предлагают работающим потом, чтобы легче сориентироваться и выбрать себе будущую специальность. Конечно же, такие рейтинги э, нужны, полезны. Вот с точки зрения информативности, э, какой же все-таки вуз нужно отдавать своего ребенка, чтобы он туда поступал. Ну и очень отрадно, конечно же, что мы из всех одесских вузов э, заняли первое место по, Поэтому, техническому, да, направлению. по техническому направлению. Когда будет следующее вот у вас мероприятие проходить? День открытых дверей или ярмарка вакансий? У нас на следующей неделе будет два таких мероприятия. 5 апреля это ярмарка вакансий. И мы приглашаем всех желающих прийти посетить. 12 часов начала у нас презентации, потом будут собеседования. И, товарищи родители, вы можете из первых уст услышать все условия, какие предлагают, какие должности, какие профессии э, ценятся работодателями и практически убедиться в том, что э, все специальности, по которым выпускают выпускников наша академия, они все востребованы на сегодняшний день. Наверное, потому что пищевая и зерноперерабатывающая промышленность, наверное, будет всегда и развиваться, и э, успешно существовать. Хочу еще раз процитировать статью в газете «Деньги». Практически все опрошенные деньгами компании отметили, что в приоритете молодые специалисты, получившие опыт работы в студенческие годы и ярко демонстрирующие свое желание работать, мотивированы, то есть нацелены на результат. Ваши комментарии, Антон? Да, конечно. Когда ты заканчиваешь пищевую академию, и у тебя, допустим, не было практики, это у тебя один сценарий развития твоей дальнейшей судьбы. Когда у тебя есть практика, тем более серьезная практика, где ты не просто побыл, ты ничего не делал, так вот отходил, а где ты работал, где ты участвовал, где ты делал очень много и узнавал много нового, это тебе поможет и в будущем, когда ты даже на собеседовании сидишь, тебе могут технарь задать тебе конкретный вопрос, какая длина, допустим, молотка может быть. Ты на него «м -м -м -м» ответить не сможешь. А тебе нужно будет руководить людьми? Как ты этим людям ответишь? Поэтому практика очень имеет большое. А именно трудоустройство значение. вот, например, со второго, с третьего курса, э нужно ли трудоустраиваться уже по специальности будущей, либо не по специальности? Студента? Конечно, конечно. Э -э ты должен понять, смотрите, вот ты пришел в вуз учиться, да, э -э ты еще не понимаешь, кем ты будешь, чем ты будешь, возможно, тебя привели родители. Второй, третий курс, знаете, вот никогда не поздно даже поменять вуз, если. Но ну, это не твое. Вот ты заходишь на маслоперерабатывающий завод или какой-нибудь другой, и тебе запах не нравится. Ты просто психологически не можешь там находиться. То же самое и другие приходят, парня дали учиться на юриста, да, а он любит машины крутить, он любит машины разбирать, ему ну, не идет ну, юриспруденция. Что делать? Я думаю, если да, если он пошел попробовал, не понравилось, а вдруг наоборот понравилось, ему не нравилось учиться до второго курса, он пошел, М -м, тут же хорошо. Интересно. Ну еще я могу добавить, что, например, вузы, где очень широкий спектр специальностей и факультетов, и в общем-то есть возможность получать и второе еще параллельное образование, вот как в нашей Одесской национальной пищевой академии, как раз и дает возможность определиться э, нашему будущему выпускнику, чтобы состояться хорошим э, специалистом. Даже есть возможность перейти, я думаю, с одного факультета на другой, да, потому что если есть адвентам. и механики, есть и технологи, и ну, очень много различных специальностей. Вот уже кафедра, которую мы заканчивали. Анатолий, расскажите о своем пути. Вот, вы обучались в академии, где-то уже работали, практиковались, <связываем> и что было дальше? Вот да, на, я на начал... явный пример для тех, кто у нас да, сейчас. Смотрит. Я начал э, свою трудовую деятельность, как, наверное, многие молодые люди с охранника. <состры> Затем я пошел, понял, что нужно, раб... нужно понять, куда я, на кого я учусь. Я пошел на одесскую кондитерскую фабрику, там меня с удовольствием взяли э, учеником слесаря, потом я стал слесарем. Вот. Там замечательный коллектив, который, наверное, как семья для меня был. Э, после этого я пошел работать на... Сандору на практике, Ирина Ремовна устроила такую замечательную практику на Сандоре, и два раза по три месяца я там работал в должности помощника начальника смены на переработке. Это просто ну, предприятие, если ты хочешь попасть в Европу, когда ты заходишь на территорию Сандоры, ты попадаешь в Европу. Чисто посаженные деревья, все красиво, все супер. Затем я был пекарем на Одесском каравае. Тоже очень, ну, мне понравилась надпись, знаете, вот заходишь на детский каравай, э, да благословит э, Бог те руки, которые пахнут хлебом. Да, действительно так, потому что, когда ты выпекаешь огромное количество продукции, да, ты понимаешь, что ты кормишь людей. Это вот тут, одно ну, такое чувство, знаете, ну, его ничем не, ничем не передать. Я думаю, только на практике такое можно почувствовать, на практике и на работе. После, наверное, вот, если ты когда, э, захочешь попробовать. То есть фактически вы работали в разных направлениях, а какая у вас была специальность? Технология консервирования виноделия. Я технология переработки и хранения плодовых овощей. То есть специальность, которая получается э, в результате обучения в Дисконциональной Академии Пищевых Технологий, она позволяет работать не только вот в узконаправленном каком-то да, кругу, а еще и в тех Абсолютно. Куда... Железо, знаете, вот я вам скажу, как уже может скорее больше механик, да, железо везде все одинаковое, э, процессы мы учим э, тоже, мы, у нас есть отдельные Занятия, когда мы изучаем те, э, процессы, по-моему, да, что-то такое. Теори, машины, те, да, то есть эти все, э, оно все одинаковое. Просто в этих машинах перерабатывают разный продукт, да, и немножко разные технологии. Вот и все. А так можно я начинал, был наверное прошел практически всю линейку пищевой промышленности. И на Леваде, и на VIP-маркеты Джафа, и вот сейчас маслоэкстракционный завод. Поэтому сложно в принципе, может быть, только если нет контакта с людьми. А с оборудованием оно. Безвлекая, Мне кажется, вообще легко. главное быть активным. Практика проходит по специальности больше, но есть еще э, время каникул, и если человек хочет состояться как специалистом, вот то, что и получилось с Анатолием в данном случае, вот он во время каникул э, искал себе работу, не сидел, не бездельничал, работал, то есть цель себе поставил, фактически вышел уже, ну можно сказать, готовым, сформированным специалистом, который уже знал, что он хочет в этой жизни. И, в общем-то, это ему помогло работать? за достаточно небольшое время добиться руководящей должности на сегодняшний день. Ну, я думаю, вот для таких молодых, инициативных и активных, что важно, людей, вот наше правительство подготовило в поправке, в новую версию закона о высшем образовании. Там внесены понятия международной академической мобильности и национальной академической мобильности. Это право студентов и преподавателей получать или продолжать обучение в любом другом схожем вузе страны, либо за рубежом. Угу. Вот как вы считаете, Ирина Ромовна, это правильный шаг? Что за этим стоит? Я думаю, правильный, потому что это открывает больше простор для нашей молодежи. И на сегодняшний день, скажем, в нашей академии мы тоже, в общем-то, уже несколько лет практикуем практику и стажировку наших студентов, начиная с третьего курса за рубежом. И это не только программа Work and Travel. Например, на сегодняшний день у нас ребята во Франции проходят практику и стажировку, виноделы, выпускники, которые потом, обучаясь на предприятиях французских, потом на их дочерних предприятиях, работают у нас в Украине. Это практика в Лондоне, в Голландии, в Норвегии. В общем-то, достаточно широкий спектр. Мы предоставляем нашим студентам еще практики и стажировки с тем, чтобы перенять все лучшее, все современное, что есть там, и потом на более высокий уровень поднимать вместе с руководством предприятия вот те предприятия, которые у нас работают в Украине. Как раз вот в этом и заключается тоже связи, либо как бы и мы предприятию готовим специалистов и предприятие поэтому идет к нам за специалистами вот такая двухсторонняя тесная связь у нас даже в буклетах на ярмарку вакансий есть такой лозунг к лучшей жизни вместе то есть работодатели и академия ну, это формула успеха нашего Анатолий, ваше мнение по поводу нововведений в законодательстве о мобильности студентов и преподавателей ну, я думаю, это хорошо, если это позволит студентам заниматься не только в одном каком-то вузе, а по всей территории, ну, по всему земному шару, я считаю, что это очень хорошо, потому что, знаете, жизнь складывается по-разному, и, возможно, родители куда-то переезжают, еще что-то, и человек просто ставит крест на образовании, да, а так это позволит людям быть более мобильными, я думаю, это очень хорошо. Вот по, по вашему мнению, какие, какими качествами должен обладать человек, для того, чтобы он мог быть мобильным по стране, то есть даже в рамках страны? Ну, это, это во-первых, должна быть достаточно большая гибкость человека, он должен быть коммуникабельным, потому что э, есть люди, которые переехали в другой вуз. У меня такой пример был в нашей группе. Он был достаточно э, коммуникабельным парнем, и он влился в учебу и во все, и у него не было никаких проблем. Вот. А может быть и обратная ситуация. Поэтому если... Ну тут уже надо смотреть, от человека все, я думаю, зависит. Хорошо, а если за границу человек планирует уехать или работать на иностранном предприятии? Э... Что посоветовать? Да, что я посоветовать? Я думаю, посоветовать здесь нужно уже начинать, наверное, с 11 -го класса, если ты не учил до этого, учить английский. Это не только английский, это немецкий. Может быть, французский, он не так востребован. Английский, немецкий, ребята, зубрите, учите, это вам поможет. Я думаю, как минимум на порядок выше зарплаты это 100%. Ну що ж, я дуже дякую е, за цікаву розмову. А з вами сьогодні були біленька Ірина Ремівна, кандидат технічних наук, доцент, директор центру організації практичної підготовки та сприяння працевлаштуванню ОНАХТ, віце президент спілки випускників та Сиваш Анатолій, випускник Одеської національної академії харчових технологій. Та програма Обирайте професію зі смаком іміджовий проект Одеської національної академії харчових технологій. Пам'ятайте, що ОНАХ це кращі традиції інженерної освіти з 1900 Другого року, легко вам тижня.